Доброе утро! К нам приехали новые печи, и я в них просто влюбилась. Они огромные, они шикарные, они с большим обзором по стеклу. И сейчас я решила сделать вам маленькую экскурсию, показать наши печи и рассказать, почему я их выбрала и почему они мне нравятся, эти печи, которые стоят у нас. Моя любимая печь Ramatop Ovalis. Она овальной красивой формы, высокая, с большим панорамным стеклом. По бокам с рифленой керамикой. Мы выбрали белого цвета. Есть еще 30 оттенков других цветов. Распашная дверь. Внутри печь футирована шамотом и чугунное дно. Самая высокая печь в нашем салоне, полукруглой формы. 1,57 м высота ее. Большое панорамное стекло и 2 боковых стекла. Распашная дверь. Внутри футирована шамотом, имеет подвод воздуха извне. До появления этих печей в нашем салоне самой высокой печью и гордостью была печь французского производителя Gaden. Сейчас я вам ее покажу. Вот она стоит. Но на фоне этих печей, конечно, она кажется маленькой. Круглая чугунная печь Gaden. Я ее увидела в 2 красивых интерьерах, и она смотрится просто обалденно. Она реально впечатляет. Еще из круглых печей у нас появилась новая акционная модель Invicti. Это Alcor. Полностью чугунная, круглая, с большим панорамным стеклом. Внутри футированная вермикулитом и дополнительно чугуном. Это печь Evora, про нее уже есть видеообзор. Почему выбрали именно ее? Потому что это универсальная печь, которая может показать габариты большинства печей, которые присутствуют на рынке. То есть это средний формат, при этом она достаточно обзорная, с керамикой и очень неплохо смотрится. Есть такая модель более высокая, есть на ножке и модификации разные. Вот на ней удобно показывать все. Это акционная модель Ramatop Tala. Она привлекла нас своей ценой, своим внешним видом, потому что она вся в рельефной керамике, очень стильная, достаточно такие лаконичная форма, и у нее очень толстая керамика. Сейчас вам попробую показать. Верхняя часть и бока, они из такой толстой керамики. Сейчас я вам расскажу про 3 большие классические чугунные модели в таком классическом английском стиле. И это самая недорогая модель и большая по габаритам. Это Казака 9 польской компании Кратки. У нее большой габарит. У нее за счет того, что нет перегородок по стеклу и 2 боковых стеклышка, большой обзор огня. То есть, когда она горит, она, и опять-таки своими габаритами, весом она впечатляет. Ну и цена вопроса. Еще одна модель в нашем салоне впечатляет своими габаритами. Это итальянская компания Nordica, модель Isotta. У нее большой обзор по стеклу, достаточно много мощного чугуна качественного. У нее нет перегородок по стеклу, у нее есть боковая загрузка. И у нее есть отдельно зольник. Сейчас я вам покажу его, потому что он реально впечатляет. Вот такой, как мой противень в упаковке. Вот. 3-я чугунная модель в английском стиле. Это Invicta Bradford слоновой кости. Среди конкурирующих продуктов в таких габаритах в эмали, но она вне конкуренции. Это модель Gaden Cube. Когда я была на заводе во Франции, на заводе Gaden, на производстве, меня впечатлила не только история сама завода, сами модели ретро в таком стиле, но у них была эта модель. И чем она меня привлекла, то что она маленькая и при этом имеет подачу воздуха централизованно извне. То есть не сжигает кислород с помещения, что достаточно важно когда небольшое помещение. И это англичане заказали на свой рынок. И Gaden, благодаря большому заказу, большим заказам, он делает эту модель для них. И вот у нас появилась возможность заказать и привезти ее в Украину.
Она достаточно небольшой формы, лаконичная, по дизайну нет никаких там украшений, но у нее есть дополнительно конвекционный кожух сзади и подача воздуха извне. Такая модель Йотул 602 норвежской компании Йотул стоит у моих родителей на кухне. И скажу вам, она очень удобная для небольших помещений, для кухни, для каких-то зон отдыха, дачных вариантов, потому что у нее очень длинный корпус, и благодаря этому влазят достаточно длинные дрова, их можно достаточно много туда загрузить, в камеру в саму. У нее небольшое стекло. Да, за счет решетки кажется, когда не горит, что и практически не видно огня. Но поверьте, когда я устаю от работы, я приезжаю к родителям, папа мне делает самый вкусный чай в мире. И очень красиво смотрится огонь с чайком, с книжкой, посидеть, полюбоваться, очень даже кайф. И у нее есть плита, варочная поверхность. В принципе, на ней можно жарить, чай разогреть, то есть с голоду вы не пропадете, даже если вы приехали и нет вокруг ни электричества, ни газа, ничего, с этой печью вы выживете. Если вы потерялись в огромном выборе печей, брендов и моделей, и не знаете, что выбрать для своего дома, для своей дачи, приходите к нам в салон, и мы сможем вам подобрать самые лучшие варианты. Даже если их и нет у нас в салоне, и нет на сайте, мы вам предложим самый подходящий для вас вариант, и найдем возможность показать вам, рассказать и объяснить, чем лучше для вас та или другая модель.